Привет, друзья! Иногда я читаю иностранную прессу, и попадаются такие забавные статейки, что ты просто не можешь поверить, что кто-то мог написать это на полном серьезе. Сегодня я не хочу вас грузить сложными политическими темами, поэтому предлагаю немного отвлечься и познакомиться с веселой статьей от Алекса Марша. Этот материал был выложен на сайте The Spectator. Это один из самых популярных и влиятельных еженедельников на английском языке, где разные авторы имеют право выразить свои мысли по тому или иному поводу. Так вот, англичанин Алек Марш задался таким серьезным вопросом, как ежедневное мытье. Стоит ли каждый день принимать душ, или это какая-то дурная новомодная привычка? Когда это стало неотъемлемым правом человека принимать душ каждый день, спрашивает Алек. Если покопаться в этом самом интернете, он расскажет, что первый механический душ мы получили благодаря изобретательности водопроводчика из Вудгейт-Хилла по имени Уильям Фитхэм. Было это в 1767 году. Вот такая немного образовательная справочка. Я, например, об этом не знала. А вы? Значит, к тому времени, когда Джейн Остин испачкала пальцы в чернилах, кое-кто уже мог воспользоваться душем. Так что ответ на вопрос, с каких пор человек начал принимать душ каждый день, это началось где-то между 1767 годом, когда большинство из нас в месяц уже непременно мылось, и 1990 годом, когда британцы стали ежедневно принимать душ, считая это жизненно важным делом. Далее автор сокрушается над тем, какое огромное количество воды тратится на мытье. Несколько лет тому назад фонд энергосбережения опубликовал кое-какие цифры, указывающие на то, что Британия тратит на помывку в душе 2,2 миллиарда литров воды ежедневно. Столько же воды извергает Ниагарский водопад за 10 минут. Если интересно, это около 750 тысяч американских галлонов в секунду. Это очень много. Эту воду очищает и обрабатывает за большие деньги ваша местная водоснабжающая организация, наверняка принадлежащая французам. И, наверное, вы ее также нагреваете. Это автор обращается, естественно, к англичанам. То есть ваш ежедневный душ оставляет за собой массивный углеродный след и негативно влияет на окружающую среду. И это не говоря уже о крупных финансовых издержках, особенно если учесть, что пятая часть всего употребляемого в доме электричества уходит на нагрев воды. А если вы любите подолгу мыться в душе, что ж, удачи вам. Душ доведет вас до кризиса стоимости жизни быстрее, чем вы успеете вытереться полотенцем после него. Вот эта угроза, конечно, серьезная. Так что берите в руки мочалку, мыло и вспоминайте викторианскую эпоху. Думайте о деньгах, предлагает автор статьи. Также у Алика, конечно же, родилась гениальная идея, как сберечь целое состояние и уменьшить свой углеродный след. Почему бы не принимать душ хотя бы через день? Во-первых, вы вернете себе 8 ценнейших минут свободного времени, а в пересчете на год это, между прочим, целые сутки. Во-вторых, подумайте о сокращении углеродных выбросов. Вы их сократите, и вам не придется при этом выбрасывать на ветер десятки тысяч, совершая ради демонстрации своей добродетельности вопиющие поступки типа покупки Теслы или какого-нибудь гротескного полноприводного гибрида, который весит больше банковского сейфа, потому что там 2 громоздких и в равной мере неэффективных двигательных установки. Тем не менее, Алек признает, что отказ от ежедневного душа это может показаться чем-то сторонним. Поэтому у него есть аргументы за это решение.
Не стоит забывать, что еще не так давно, в 1950-е и 1960-е годы, мужчины и женщины мылись всего раз в неделю, а иногда и реже. У взрослых многое изменилось, когда появился современный водопровод и канализация. Но дети даже в 70-е и 80-е годы зачастую мылись раз в неделю. Депутат парламента Анджела Рейнер рассказывает, что она принимала ванну раз в неделю в доме у своего дедушки и бабушки. По ее словам, потому что ее родители были очень бедны. И ничего, это ей никак в жизни не помешало. Автор статьи утверждает, что мы относимся к виду человек не потеющий, потому что у нас сидячий образ жизни, и поэтому активного потовыделения нет. И большинство из нас даже не каждый день потеет. По его словам, все более тучные британцы каждый день напрягают только животные мышцы. И разве что еще мышцы рук, когда подносят к рту кусок пиццы. Ну, не знаю, конечно, давно не видела англичан. Автору, возможно, виднее. Итак, вы сэкономите газ, электричество и поможете планете и всем этим бедным островным и государствам, которые без вашей помощи уйдут на дно Тихого океана. А также избежите постоянно увеличивающихся затрат. А еще вы получите удовольствие, став членом движения, которое за годы экономит столько воды, что ей можно заполнить водохранилище. Все, что для этого нужно, это отказаться от новообретенной дурной привычки каждый день принимать душ и вновь познакомиться с такой штукой, как мочалка. Знаю, это старомодно, но мочалка, она многоразовая, если вы не знали, так что она вдвойне экологичная и хватит ее на много месяцев. В крайнем случае вы можете воспользоваться одеколоном с сильным запахом, коль возникнет такая необходимость. Ну что, как вам такие рассуждения? Алька? Британцы уже начали активно отказываться от душа, воодушевившейся идеей? Или они такой же недоуменный, как я сейчас? Пишите ваши комментарии, что вы думаете по этому поводу. Ставьте лайки, если вам было интересно это видео. Ну, подписывайтесь на канал, если хотите меня поддержать. Всем спасибо и до новых встреч. Пока-пока.